Призывался с Полтавы, проживаю в Деканте. Я-я. Это же Полтавский город. Основное подкрепление со стороны Ауна. Мы как бы больше за шкуру, за свою... А ребята с Ауна вообще, они отмороженные, они шуруют вперед. Ну, ребята молодцы. Ну, наверное, у них больше национализма внутри. Мы больше за свою семью беспокоимся. Они больше переживают за Родину. Ну скажи, как было, завтра можно было поехать на ротацию, ты поехал сам. Я оставлю пацанов а ехать куда-то, где-то шкуру там парить, и не пробеги расслабля. Предлагали отходить там по кучкам. Маленькими кучками. Кучками никто не ходил. Или все вместе, или сидим до последнего. От командования мы получаем только приказы держаться до последнего. Если бы не волонтеры, то мы ну, в принципе, коней уже было. То не за что было бы держаться, да. Я не считаю, что это правильно, потому что сколько ребят полегло, просто убедство. Это просто выгодный политический проект. Я так считаю. Украина наша. Единая и неподильная. Аллилуйя.